Когда ты чихаешь, веки сжимаются автоматически. Это защитный рефлекс. При чихании давление в грудной клетке повышается, и кровь приливает к голове. Если глаза будут открыты, давление может повредить сетчатку. Закрывание глаз защищает от этого. Но самое интересное, можно подавить звук чихания, но нельзя подавить закрытие глаз. Это единственная мышца, которая действует непроизвольно. Ты пробовал чихнуть с открытыми глазами? Подпишись на канал и напиши в комментариях.